Курс герудотерапии, ну, действительно, вот, первые 3-4 процедуры, 3-4 детокса, пиявки, они дали вот достаточно очистительный эффект, чтобы Иван Петрович мог почувствовать себя более-менее бодрым и продолжить лечение. Спасибо вам огромное, Евгений Владимирович. Спасибо нашему пациенту за то, что он пришел сегодня в студию. Прежде чем проститься, а у нас уже вышло время, хочу напомнить телефон, который после программы принимает ваши звонки с заявками на лечение. 322-64-20. 322-64-20. Чтобы оставить заявку, укажите, пожалуйста, ваше имя, возраст и контактный телефон. Я желаю вам удачи и здоровья. Всего доброго.